Всем привет! Вот новый видос. Хочу снять обшивку двери. Вот это место хочу проклеить клеймом. Музыка! Издает вот такой шум. Буду от него избавляться. Краску тут натрет. Карандашиком прошелся по всему периметру, чтобы маленько было видно. Сейчас снял ручку. Ручки я уже, как видите, проклеивал, чтобы они не скрипели. Теперь буду снимать обшивку. Так, для того, чтобы снять обшивку, нам придется открыть ручку, выкрутить отсюда два болтика с торца. И вот снизу 3 штучки. Обшивку под колонку наставится у нас вот на такую защелочку и одевается сюда. То есть она вот так стоит. Я ее вот так поддел. Чик. Все, она у меня хорошо слезла. Все, в принципе, дальше обшивку сдергиваем с пистонов. Эта дверь разбирается аналогично. Тут все будет попроще. Вот, видимо, обшивка снята. Вот у меня контур получился, по которому я буду обклеивать по периметру. Подклеил вот здесь. Тут хоть есть какая-то бархоточка, но вот сюда я все равно подпихну. Тут у нас пока все посажено. Гудрон не гудрон, непонятно. Выглядит это все вот так. Павел Шейнин 1 на 1 с коронавирусом. Всем привет. Расскажу, где еще продлили самоизоляцию и почему. Проклеивать все это дело буду. Вот такая вот стопышечка с губочкой. И вот примерно так это все будет выглядеть. Ну вот так примерно получился конечный результат. Прошелся все по периметру. Сюда тоже. Тут как раз место соприкосновения резинок, которые стекла чистят. Маленечко. Сюда тоже проклеил на всякий случай, чтобы уж точно ничего не брякало. Так-то здесь вроде все держится довольно-таки жестко. Мы вот так не задумываясь сразу назвали Наташей. Ладно, продолжаем сборку. Ручку, как видим, у меня тоже вся проклеена. Эффект, конечно, потрясающий. Ручка вообще перестает сразу скрипеть. Все знают, как на Весте скрипит вот эта ручка. Сейчас соберу, покажу. Накладочка установлена. И как видим, ручка у нас перестала скрипеть. Вот так примерно получилось это все сделать. Тут сейчас еще замою тряпочкой все, чтобы этого не было видно. И все. Одна дверь собрана. Заняло это у меня примерно со всеми разборками минут 15 с поклейкой. В следующий раз хочу разобрать вот эту штуку. Она тоже, как видим, маленечко ездит. Даже может издавать звуки.
чуть не забыл. Кто-то из подписчиков спрашивал, как я покрасил вот эту ободку. Снял полностью щиток, 2 самореза и 2 скобки, скрепки, которые ее держат. Снял, и сзади вот эта вот вся решеточка беленькая, которую сейчас покрасил я, она держится на защелочках. Отщелкнул застежки, покрасил и, соответственно, внедрил обратно. Так, ну как видим, скрип этот ушел. Шевелится, но скрипа уже нет. Думаю, что должно быть все хорошо. Блин, теперь со скрипами в этой двери не будет. Ручечка, все хорошо. Все, очень советую, у кого Весты, проделать эту процедуру. Все довольно-таки быстро. И никаких вопросов нет, зато звуки вас уже никакие беспокоить не будут. И все-таки, кто что не говори, все равно Веста вид имеет. Даже в легком тюнинге. Так, ну вот и все. Ремонт у нас на сегодня окончен. В следующем видео покажу вам. Буду ставить себе холодный впуск от Весты новой с вариатором. Кому интересно, подписывайтесь, комментируйте и ждите следующего видео. Всем спасибо за внимание. Всем пока. Прощайте.